Ребята, всем привет! Вы на канале TJ USA. Приехал к Денису, подвез ему немножко парца. Ищем проблему, где-то сифонит. Где-то сифонит. И сейчас ищем, пытаемся разобраться. Сначала думали на эту трубку поменяли. Все равно есть какой-то слабый такой где-то... На engine брейке такой свист. Свист слабенький такой есть. Ну, я потом поменял. Я потом вообще, по-моему, опять снял коллектор. Даже у меня автомаркет коллектор стоит. Вот этот коллектор, да, получается? Да, автомаркет он стоит. Да, мне этот... Окей. Так. Ну вообще история, короче, давай, история такая. Говори историю. Говори историю так. Все нормально. История такая, что еще, как я купил только новый трак, сразу на новом траке, мне там, может, через месяц, через полтора, начал такой легкий свист появляться на engine брейке. Я купил, ну это нормально, на Каменце это вообще проблема. Эти прокладки либо на первом цилиндре сгорят, либо на шестом, я уже рассказывал. Вот. Но думаю, буду менять прокладки, думаю, ну поменяй сразу, поставлю автомаркет себе коллектор уже хороший, думаю, чтобы потом не лазить. Купил себе автомаркет коллектор, поставил его. Через 300 майлов, короче, опять, кранты пришли. Засветило так, что мама не горуй. Опять слышал свист. Да. Да. Это на экзаст брейке, да? Или когда газу тоже даешь? Именно когда я поставил автомаркет коллектор, уже и когда газу даешь, и на экзаст брейке, короче, да, еще в 5 раз хуже стало. Я опять снял коллектор. Я там по фотографии скидывал на Viber, что, короче, у меня, оказывается, коллектор оказался бракованный. Вот в этом месте, сейчас я сниму, покажу. Это месте, где соединение турбины с коллектором, коллектор оказался с дефектом. Я потом покажу, когда снимем, потом покажу. Как ты чистил? Я проточил его, поставил. И все равно маленький звук. И через майлов 300 опять появился такой же звук, как у меня был с моим оригинальным коллектором сразу. Маленький опять свист появился. Я уже не знаю, что с ним делать. То есть, ребята, я хочу объяснить то, что многие скажут, это турбо так свистит. Нет, ребята, мы знаем, как турбо свистит. И какой звук турбы выходит, когда свист идет от турбы. Нет, это совсем другое. Ты чувствуешь, когда идет где-то, пропускает. Но оно не свистит турбо, но я знаю, как турбо свистит. И я знаю, как свистит, когда вот у меня вот оно такой писк стоит. Ну, сифонит, где моя? Сейчас мне кажется, что у меня сифонит вот здесь. Вот черная. Сейчас я думаю, что у меня вот здесь, даже на солнце. Вот, я вижу, да. Я думаю, что у меня вот здесь, на моей заглушке, что я поставил. Прокладка новая, я новую прокладку поставил. Не знаю, короче. Сейчас я разберем опять. Если не найдем другое место, значит здесь. Я уже не знаю. Да, ну вот, получается, мы сняли, отпустили генератор. Полностью разобрали здесь воздушную систему. И сейчас снимаем этот коллектор, да? Да. Сейчас снимем. Я хочу убедиться, что прокладка реально, что здесь больше не прогорела прокладка. Я уже просто сейчас снимаю, уже просто для убеждения. Потому что... Солнце светит. Я понял. Я уже не знаю, где причину искать. Новый трак, блин. Сейчас разберем, посмотрим. Я не знаю, может турбина с дефектом, может турбина тоже с дефектом. Сейчас снимем коллектор, ребята, и потом покажем. Посмотрим, если мы найдем причину свист. То есть вы почувствуете, ребят, те, кто ездит на ремах, они почувствуют, если где-то что-то начинает сифонить. Экзаст. Ну это вообще болячка у Каменца. Это болячка, но болячка это хотя когда у тебя 1150, но не когда у тебя траку 3 месяца. Ну да, хотя бы чтобы проехать. Но у меня уже 90 тысяч пробега, у меня такого не было. И у тебя такого не было, да, ни разу? У меня было такое, но у меня на старых траках такое было, но на этом такого не было у меня. Ну на новых, да. Я имею в виду, что когда у тебя там 20 тысяч майлов, у тебя такого, извини меня. Ну да. Я уже сейчас руки поднимаю вверх, я уже не знаю, что делать. Ну, сейчас могут ребята сказать, а что, гарантия есть, что не погнал по гарантии, ребят. Так у меня даже ответ есть на этот вопрос. Почему по гарантии? Потому что дилеру доказывать нужно это все дело. Да и время теряешь. А? Время теряешь, ты ничего не будешь зарабатывать. Не. Ну, а ты же им надо сдать машину, по сути дела, правильно? Подожди, ты меня перебиваешь.
Это первая причина то, что ты сейчас приедешь, например, вот у меня был, ну, во-первых, я уже поставил коллектор другой. Это первая причина. Скажут, ты что сюда понаставил, ты что, братан, приехал на по гарантии чиниться. Я что полез коллектора менять, не думал, что проблема в чем-то будет еще. Я понял. Сейчас, если у меня проблема в турбине, ну, я уже ничего не, ну, как бы, ничего не докажу, я уже поставил. Вторая проблема, то, что... Нет, так у тебя оригинальный То, есть. что даже если я уверен в том, что, например, турбина гнутая, например, я уверен в этом, но не буду уверен, а просто говорю, например, я буду уверен, что турбина с дефектом тоже, да? Они если не поменяют турбину, они сейчас опять поменяют прокладку. Хотя я уже знаю, что она опять прогорит. Ага. Они опять заберут трака на неделю, поменяют мне опять прокладку, я опять проезжу, она опять сгорит. Опять к ним приеду. Они обратно будут мне разбираться, почему прокладка сгорает. Поменять мне коллектор. Они же самое дорогое ставят на самое последнее. Ну да, да, Хотя да. я-то да, уже так знаю, в чем работает. проблема, например, да? Она так работает, да, Да. это на самом деле так она работает. Они сначала меняют самого дешевого и потом поднимают на самое дорогое. Поэтому а третье, тебе контент нужен. Ну да, будем показывать, как Мне разбираем. показывать делать. Мне, если честно, мне вообще не проблема сюда лазить. Просто я разобраться хочу сам, в чем. Чтобы на будущее, да, Да, значит, в чем что. косяк. Мне не проблема, что тут запчасть, сколько почем прокладки? $50 эти прокладки стоят. Да, меньше, дешевле. Да. Мне не проблема купить эти прокладки, поменять, просто мне уже самому интересно. Ну все, сейчас посмотрим, сейчас вот разберем. Сейчас снимем коллектор, покажем вам тогда, хорошо. Пытаемся последний. Предпоследний или последний? Последний. Ну, здесь последний. Последний болт пытаемся открутить на этом коллекторе. Ну, на оригинальном таких проблем нет. Это только на автомарке, да? Это на автомарке. Я уже не рад, что поставил его. Сам же сторонник того, чтобы только оригинал ставить. И сам же поставил не оригинал. Видишь, как бывает. В этой жизни, да? Ну что, достал прокладку. Это я сам тоже разрезал под это. Так, следующий, да? Что, нормально они, да? Ну да, не вижу. Ну, я только поставил их. Я же говорю, не это самое, не должны с ними ничего, с ними не должно ничего быть. Последний тебе остался. Ну да. Так и откручиваем. Это шестой. Тоже ничего не видно. Ну, новый, ничего с ними вообще. Это получается на автомарке, когда ставишь, ты сам разрезаешь, знаешь, типа, там получается шпильки в две вкручиваются. Ага. И чтобы потом прокладку можно было легко вставить, знаешь. Я Просто понял. вот эта ушко снизу, она же держит, все равно здесь держит. Ну да, да, да. То есть просто чтобы вставить. Это как бы мое ноу-хау. Мое ноу-хау. Ну и что ты? Сейчас Ну турбину открутить надо. и что теперь? Теперь турбину, да? Так, по очереди положу, как они стояли. Там ничего толком не видно, наверное. Да, я покажу сейчас. Загляну сюда, потому что здесь солнце отсвечивает. А не видно, вот так будет виднее. Вот уже коллектор отошел немножко, правильно? Да. Вот здесь вот 4 болта. Смотрите, меня вот с этой стороны пропускало. Вот тут я потом... Да, потом прокладку потом покажем. Ну да, да. Она у меня осталась. Вот здесь с этой стороны сгорела. Но вот там коллектор я точил. Может, фотки потом туда вставишь, как коллектор у меня был кривой. Там видно будет. Хорошо, давай снимаем тогда. Комментариев побольше было. Комментарий. Ага. Получается, разогреваешь, да? Да, они так температуру так закисают, что... Я на прошлой неделе как откручивал их, но они уже опять не откручиваются.
Разогрел и быстренько, да, открутил? Да. А так, получится, я себе буду крутить ее так ломать, я просто шпильки поломаю и все. Так, а что, это последний болт или это еще там? Нет, там 4 болта на турбине. А, Я только серьезно? первый. Понятно. Первый, на, потом. Ну все, давай снимаем коллектор тогда полностью. Сейчас. Достаем его. Ну, я вижу, турбо шатается сразу. Ну и что? У меня в прошлый раз здесь прогорела она, ну вот в этом месте. Что-то я сейчас не вижу, чтобы что-то прогорело. Не? И тоже сейчас ничего не видно. Сейчас прокладку снимем. Давай прокладку снимай. Тоже ничего не видно, да? Не, все отлично. Ну и прокладка, да? Значит, не, прокладка вообще в идеале. У меня... Ну, там, поставишь новую, да и все. Прокладочку. Да, получается, значит, свистело, получается, на EGR начала свистеть. Вот. Ну и все, вот он, ребят. Ну, видишь, я как выровнял его. Значит, турбо у тебя ни при чем, правильно? Я думаю, да. Потому что, ты видишь, там ничего нету. А тебе фонарика нету, не? Не. А что эти фонарики? Ну да, оно было всё. бы черное пятно было бы, если где-то бы это... Ну да, я вижу, что... У меня вот здесь была, она вот в этом месте была, вот такая прям, ну, и потом пойдем покажем прокладку. Получается, значит, в коллекторе больше проблем нету. Сейчас Да, вот я смотрю, что вот даже вот сниму. выхлоп смотрю везде вот здесь. То все нормально, у тебя здесь ничего не пропускало. По ходу дела. У тебя все здесь классно было. По ходу дела 100 с EGR пропускало у тебя. Так что у тебя все классно. Ну, сразу пропускал, походу, отсюда, но с EGR не пропускал. В прошлый раз, когда я разбирал, такого не было. Вот видишь, я вырезаю пасы вырезаю. Ага. Иначе, получается, он даже не одевается, потому что здесь надо шпильки вкрутить. На оригинальном коллекторе такого нету. Я понял. А здесь нужно шпильки вкрутить, и получается, он одновременно на турбину и сюда он не залазит. Поэтому, и это уже не первый раз, это уже доказано. Я уже, как бы я ни пытался пхать его, он не залазит. Поэтому я так просто разрезал, ушки снял, потом шайбу толстую подлаживаю сюда. И все, она зажимает нормально. Вот этот автормаркет, да? Да. Коллектор. Но он лучше, он лучше. Но почему-то именно у меня... Кому, Ну, ты мне об этом говорил. кому я ставил его, проблем ни у кого нету. А почему-то у меня проблемы с ними есть. Ну, видишь, с турбиной, с прокладкой нема проблем. Видишь, я выровнял его, да, как я сам его выровнял. Блин, да, тема, а? Все ровненько, все классно, да? Угу. Ну все, видишь, так что ставим прокладочку новенькую, наверное, ставим все на место, закручиваем, да и все. Да, Здесь вряд ли что-то будет все. Так что, а турбу расскажи, как турбу снять. Чтобы замена турбы, что здесь надо еще откручивать? Что еще откручиваешь, получается? Вот эти вот трубки, да, снимаешь, да, отсоединяешь их. Ну, да? вот это подача масла, вот это подача антифриза на нее. Ага. Я советовал бы сначала открутить антифриз, Угу. либо слить его, потому что он потечет, чтобы если открутите наоборот, то есть получится сначала масло, а потом антифриз, польется и затечет в турбину, понял? Я понял. Я советовал сначала открутить антифриз, чтобы оно все там стекло лишнее, там, чтобы не было ничего, потом открутить аккуратненько масло. Потом вот там откручивается хомут, на даунпайп откручивается вот на турбину. И это самое, и снизу есть... А я вижу, откручивается, да, хомут. Там хомут снимаешь и... снизу такая трубка идет, от турбины такая трубка идет на обратка. Ага, и тоже Она откручиваешь, выдергивается с блока, но я не советовал бы выдергивать ее с блока. Там аккуратненько можно два болтика на 10. Открутить 2 болтика на 10 можно. И просто потом... И отключить штекера, вот они, провода. Открутить вот здесь. да? И вот это скручиваешь, да? И все, и вытаскиваешь вверх. Снимается она уже, может быть, она уже снята. Ну да, только трубки отсоединил. Она сейчас висит чисто на вот этих вот, просто, она просто сейчас висит, видишь, вот. Она, она шатается, да. шатается. Она уже, можно сказать, она уже висит. Я понял. Ну все, вот вам и турбу снять, видите. Очень В просто. принципе, вообще проблем не составляет. Да. И помпу снять тоже проблема поменять. Она под низом. Вот. Смотри, сейчас покажу вам. Вот, 2 болта. Вот она помпа. Где она здесь? Вот она помпа, если видно ее, видите. Вот. И там 2 болта. Раз болтик, 2. Снимаешь все, ставишь новую помпу и все. Получается, просто генератор опускаешь вниз. Ну я отпускаю генератор. Может кто-то натяжитель попускает. Я просто генератор опустил вниз. А, натяжитель, точно. Натяжитель.
Я натяжитель в прошлый раз вроде отпускал. Не помню. Короче, ерунда это все. Главное, что все классно. Ладно, ну что, будешь ставить на место? Давай. Ну сейчас я это сначала... Вот получается, эта прокладка была сгоревшая у тебя, да? Вот так она Вот это сгорела прогорает. прокладка у меня, когда я поставил новый коллектор. Вот здесь вот в этой части, вот, от этой шпильки до этой шпильки была яма. Это на новом коллекторе. Это я новый поставил, новая прокладка, новый коллектор я поставил. И буквально сгорела, да, она просто нереально вылетела. Потом я шпильку выкрутил и камнем ее, ну, шлифанул ее камнем. И вот сейчас мы разобрали, вот, то есть здесь проблем уже нету. Значит, получается, то это вы на HR прокладка. Ну, Хотя я там тоже новую ставил. Не знаю, что-то этот какой-то коллектор мне попался, какой-то бракованный. Ну все, это новая прокладочка. Я думал, что вот нормально все. Да. Ладно. Ставим новое, все будет совершенно. Не, Никита, мне никогда не брали эту саму коробочку. Ребята спрашивали. Спрашивали. Фигню, Так, что я такое? уже не помню, что там написано. Как типа инструкцию от нее. Ребята, это Зела. Там здесь ребята общаются на этой рации. Так что заходите. Тоже вот те, которые в пути, в дороге общаются. Понял. Такого не знаю, слушай, но у меня никакой инструкции нет. Поставим пока так. Задал вопрос один, что какие причины свиста могут быть еще, кроме той трубки. Вот мы и объясняли. Что любая прокладка из 6, даже больше, здесь только 6, сверху 7, с турбиной 8, 9. Короче, здесь очень много могут быть причин свиста, если услышите свист, где-то пропускает. Знаешь, это причина или в коллекторе, или в трубке. Ну и все, да? Коллектор или трубка, все. Вам коллектор полностью надо снимать. Ну да, Да? и бывает, Коллектор по-любому бывает снимать же, надо. я же говорю, бывает не только что прокладка, бывает коллектор просто ведет. Просто его, ну, от нагрева, да? Да, и вот нагрева ведет и все. Ну, так что здесь причин много, по сути. Ладно. Да. Ребята общаются на Зело. Ну, как и раньше. Без рам. Ну что, ставим прокладочку новую. Ставим коллектор назад. И все. Как у нас погодка классная, да? Как раз для работы. Да нормально, что ты его гладишь-то. Ну, может быть, погладить его надо. Чтобы он наконец-то послушался. Я уже не знаю, что с ним делать. Я же говорю, погладить его, что-нибудь еще с ним сделать. Мало ли, Смотри, вдруг поможет. Смотри, как стало четко все. Куда он денется? Все, и закручиваем. С подводной лодки. Замена коллектора, скажем так. Ну, замена прокладок, коллектора. Чтобы на трубе не поменять прокладку, это та же процедура. Самое тяжелое что в этой работе, скажи мне? Самое тяжелое, что открутить вот там вот гайки в самом углу или нет? Да, я не знаю, если честно, я уже не знаю. Для тебя ничего тяжелого нет, по сути дела, да? Уже когда снимаешь, это уже разов, если с счету сбился, то в принципе я думаю, что проблем вообще не предстоит никаких. А ты, получается, прокладки потом ставишь, да? Да. Прокладки я не буду менять, Ну я понял, но я имею в виду, какая очередность ты поставил сначала коллектор и потом прокладки всовываешь между ними, да? Да. Сейчас я туда нырнуть. Надо немножко позаниматься. Удобно. Надо купить мини-камеру, чтобы можно было залезть, куда попало. Ты наживляешь, да, получается? Для этого вот такие пасы вырезал здесь.
там прям шпильки стоят. Сейчас вот так вот раз прокладку. Оп, поставить. Иначе надо было бы ее сразу ставить, понял, да? Я понял, да. Но опять же, это только на этом, на неоригинальном коллекторе. На оригинальном такого делать не надо. На оригинальном без проблем, да, вообще. Там все на шпиле, ну там все на таких болтах, как сверху. Это чисто на этом. Не пойми зачем. Туда шпильки нужно вкручивать. Ну, они так сделали, потому что здесь они прямой выход сделали. Я Вот понял, здесь. да. Поэтому туда уже шпилька просто не подлезет. Как бы вроде сделали, с одной стороны сделали лучше, а с другой стороны не знаю. Непонятно что. Да, не знаю. Ну, все четко получается. А здесь первые 3 цилиндра с такими, видишь, такие идут. Ага. Это первые 3 цилиндра. Первый, второй, третий. Понял. Даже здесь кожа одевается. Ну, так вот, короче, система такая получается. Прокладку между ними вставляешь, наживляешь верхний болт, правильно? А И здесь потом прокладка снизу идет. Прокладка многослойная. Да. многослойный, ну да. А, железно многослойная. Она, видишь, даже еще не успела даже выдавиться. Понятно. Ну ладно. Зажимаем, получается, к турбине уже все поджали, все болты на коллекторе. Осталось только турбину еще. Немножко. Вот здесь еще. Вот. Получается, вот она. 4 болта, да? В турбине идет. 4 гайки. Идут к турбине. Ах ты. Зажимаем. Зажимаем, выжимаем конкретно. Полностью все. Сейчас еще разочек пройдусь. EGR система. Покажу EGR систему. Это есть EGR. Это EGR Coolant, да? Вот он. Кулер. EGR кулер. Интересно. И получается, сюда проходит антифриз, да, через него? Ну что, ребята, вот он EGR. EGR кулер. Его ставим назад. Устанавливаем на свое родное место. А что такое? А что? Что было? Получается, нет? Ты приподними чуть. Тут надо, чтобы надо в 3 местах, чтобы он попал сразу. А, чтобы совпал. А, сюда же он идет тоже, да? Я Да, понял. Сюда, сюда и сюда. Понятно. Ну что? Все, that's it. Да, сет и 4 болта, да? Гайки. 4 гайки, то есть держится он, да? 4 гаечки. Понятно. That's it. Вот он вам установка EGR. То есть есть ребята, которые не глушат, а чистят его. Это получается вот так вот полностью снимаешь его и чистишь, да, я так понимаю? Чтобы чистка Я EGR. не знаю, что здесь вообще чистить, если честно. Да? Вообще, вот я вот Проще его убрать. короче, вот, знаешь, ну, у дилера вот говорят, чистка дилера. Дилер, кстати, вот этот клапан чистит. Вот тут клапан, Этот да? клапан, и все. Вот это вообще не снимает они. Я на ютубе смотрел. Этот клапан чистит. Интересно. И не пойму вообще нафига.
Ну, может быть, как Бабки, может, там, бабки гребут. Не, может там есть какой-то секрет, но честно сказать, я за него не знаю. А я все смотрел, а вот это что за трость куда получается? Вот это что он? Клапан, который перекрывает EGR? EGR газы, перекрывает и сюда. А, я понял. Открывает, закрывает, открывает, закрывает. Клапан. То есть он сейчас не рабочий. Сейчас нет. Понятно. Ну все, короче, разобрались мы, как бы причина, мне кажется, что было сифонило, мне кажется, вот в этой прокладке, в EGR. Потому что все прокладки посмотрели, вроде все нормально. Так что Мне это... кажется, что когда в прошлый раз я разбирал, мне кажется, что это, может быть, я как-то демичну эту заглушку свою. Потому Вот, что вот здесь да, было, вот здесь сифонило Да, получается, потому да? что раньше она не сифонила. Я вот когда последний понял. раз разбирал, может быть, ну, блин, не знаю. Короче, может быть, моя вина, не знаю. Ну, будем смотреть, будем посмотреть, как говорят. Да. Проедешься на нем груженный и посмотришь, как он сифонит, не сифонит. Но, по ходу дела, что все уже, как бы все на место ставим. Так что, ребята, если сифонит, причин много. Сифонит, это же диагноз. Это диагноз, это причин много, это коллектор, ну, скорее всего, коллектор. Или трубка вот эта вот лопнула. Да. Она тоже проблемная. Лопает, бывает. Так что... Ладно, так и все. Ну что, все, назад ставим, все, закручиваем. Крышку закрутили назад. Поставили назад этот кулер EGR. Ну, все в основном. Вся работа. Ставим на место все воздушную систему. К турбе. Осталось только этот диффузор поставить здесь и интейк. И интейк, да. Все. И вот вся работа будем пробуем завести. Так что вот так вот. Самому, в принципе, можно даже и турбу поменять, и коллектор. Можно все здесь. Главное было бы желание. Было бы желание, можно все. Даже в дороге можно все менять. Если ключи есть. Да, здесь ничего такого, такого прям Экстренного, да? экстренного. С собой воду возите, то есть антифриз подлить в случае. И все. Ну как-то так, ладно. Буду выключаться. Посмотрим. Ну вот, интейк уже одели туда. Сейчас все трубки подсоединяем. Муты одеваем. Я забыл сейчас. Он момента. Момента. Нравится. Закручиваем воздушный фильтр. У меня дилера вот эти ушки ломали постоянно. Представляешь? Сейчас, когда перестал к дилеру, к дилерам гнать, то у меня ушки все целые на воздушных фильтрах. Они как меняют, они мне все пластмассовое, Они дрелью закручивают. все ломают. Да. Говорю, у меня подарки есть твоим подписчикам. Какое? А? Какие подарки? Сейчас покажу. Сейчас. Да, собираю. Ну, сейчас посмотрим подарки. Тут сейчас 5 сек осталось. Давай, заводи. Да. Ну что? Работал, как работает. Нормально? Ничего не слышно? Вроде все четко. Работает. Покатаешься, нагрузку дашь ему, посмотришь. Поставим там. А? Я думаю, что это же нормально. Я, надеюсь. Я 5-й раз я это не выдержу. Пятый раз все разбирать, да? Я не выдержу больше. Понятно. Ну, ладно. Пошлите, подарки. Ну, короче, ребята, Денис подогнал Аризона. Это магнит, да, на холодильник. Такой вот магнитик на Аризона. И это Аризона, да? Да, два. И это Аризона. Два с Аризоны. Я разыграю. Пишите в комментариях, кому это интересно. И брелок ремовский. Смотрите, значок Рема.
Ребята, это ремовский брелок Для ключей. для ключей. Так что тоже разыграю. Такой же. Вот эти 3 приза я разыграю. У меня такой же, Ну, только черный. Ну да, у тебя получается такой же, только черный. Ну, а мы разыграем белый. Да. Белый и 2 этих. Так что пишите в комментариях, кому это интересно, кто желал бы получить. И мы среди этих желающих разыграем. Ну, среди них, получается, правильно? Ну все, пишите. Так что мы сделали все с Денисом. Ну, Денис себе сделал трака. Это я оставляю. У себя потом заберу. Ну. Все, ребят, а вам счастливо. До свидания. До встречи. Ну вот, ребята, все, выехал я домой. Я просто Денису привозил запчасти. Мне надо было привезти к нему пару запчастей домой. Ну, заодно снял для вас замена коллектора. Там даже показал, как турбо легко снимается, получается, время. Ну, так что, ну, как-то так. Так что, ребят, если что, пишите комментарии, как я уже сказал. Денис подогнал мне брелки, брелок 1 и 2 магнита с Аризоны. Я их в этом видео под низом, пишите комментарии. Комментариев будет мало, так что по-любому шанс на выигрыш будет больше для вас. Я вам перешлю эти брелки. Брелок, то есть, и 2 этих магнита. Так что как-то так. Ну и все, на этом прощаемся. Буду ехать в рейс завтра, еще что-нибудь засниму, постараюсь. Сегодня забирал я Альфа Ромео 80-х годов и Мустанга 65-го вроде бы года. Ну, потом покажу, когда я завтра уже буду выезжать в рейс. Ну. Так что как-то так, ладно. Все, до новых видео. Всем пока-пока.